Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма Народна Армія. Всупереч мінським домовленостям з боку терористів не припиняються обстріли на сході, а з російського кордону продовжують надходити бронетехніка, зброя, боєприпаси та найманці. Сукупність цих факторів свідчить про навмисну ескалацію конфлікту і підготовку до нового етапу збройного протистояння. У сьогоднішній програмі ми поспілкуємося з тими, хто стримує ворога на передньому краю оборони. Бійці батальйону тактичної групи 93-ї окремої механізованої бригади у повній бойовій готовності завантажили бойову техніку на залізничні платформи для відправлення у зону проведення антитерористичної операції. Екіпажі цих бойових машин вже не вперше відправляються на схід. Після відпустки та відновлення боєздатності підрозділ прямує на ротацію, аби змінити на передовій своїх бойових побратимів. Перед відправкою до офіцерів та солдат звернувся командувач військ оперативного командування Південь, генерал-лейтенант Руслан Хумчак, котрий запевнив військовослужбовців, що всі їх потреби у організаційному та матеріально-технічному забезпеченні розглянуті та задоволені за допомогою Дніпропетровської облдержадміністрації. Кожен взвод батальйону тактичної групи отримав по тепловізору та два прилади нічного бачення, що суттєво розширить можливості підрозділів під час дій у темний час. души хотел бы всех сначала поздравить с прошедшим праздником Сегодняшний праздник. Кстати, сегодня только праздник на улице. Василия. Пожелать вам крепкого здоровья, мирного неба на голову, чтобы меньше видеть всяких нехороших вещей, которые там происходят. Хотелось бы у вас укрепить немножечко тепловизорами, ночными приборами, безгостующими касками. Так, термобелье еще есть, передаем. Вот, передаем там сапоги резиновые специально, но там что-то будет ходить, что грязь какая -то. Мы если питания, машина нас целая стоит, Надо будет ее разгрузить. Заберете с собой там консервы, там сигареты, там разные вещи, кофе, чай, вот, крупы разные, чтобы у вас было с собой, там, Техніка, яка відправляється у АТО, була перевірена та випробувана під час маршів та бойових стрільб на полігоні. А екіпажі, незважаючи на чималий досвід участі в бойових діях, пройшли бойове злагодження і готові до виконання покладених на них завдань. На даний час йде завантаження техніки і лічних состава второї батальйону групи, яка з розпорядженням, буває в зону АТО на насіктові відповідальності для утримання заманих позицій і підтримання міра. С нашей стороны, по крайней мере. Ну и в случае наступа или агрессии отсечь данные действия и не допустить на нами по центральной территории незаконно сформированные формования. Довольства Российской Федерации. Им комплектованность складает майже 92%. Лицов. Основные специальности, командиры, все на месте, все предназначены. Техника в боезатном состоянии, проверена, готова до боевого застосования. Майном забеспечено, проблемных пытаний нет. Нема також проблем і у забезпеченні, екіпіруванням, засобами захисту, теплими речами та харчуванням. Облдержадміністрація передала бійцям захисні кевларові шоломи, термобілизну та утеплені гумові чоботи, які стануть у нагоді у польовому роздоріжжі. Крім цього, бійцям передали додатковий запас харчування та цигарок. Якщо тільки є якісь проблеми, не інтернет, головне, повірте мені, допомагає не інтернет, допомагаємо ми самі собі, допомагає нам адміністрація. Всі питання, які є, якщо ми не вирішимо, нам ніхто не вирішить. Тому якщо є проблеми, є питання, комбат, візьми мої телефони, роздай всім. В будь-яке дня і ночі, повірте мені, я сьогодні не можу там бути, я сьогодні повинен бути тут, починаю мобілізацію. Але повірте, я б краще був би з вами. Там проще і понятніше, ніж тут оцей ерунди. Тим не менше, люба проблема, яка є, не стисняйтесь. Краще позвоніть. Тільки одне вважайте, що мобільний телефон раша слухає. Тому, якщо говорите, то говоріть так, щоб ми вас розуміли, але вони нас не розуміють. Все, понятно? Є воєнні телефони, виходьте, задавайте проблему, тому що ви сьогодні рішаєте долю нашої держави. Ваша Більше. задача ще раз говорю, головна зберегти себе, зберегти людей і виконати задачу. Все, геніально просто, вроді би, говоріть, а виконувати жило. Ну, тим не менше. Вы все не сегодняшние, вы все дорослые, засвеченные. Я уверен, что все у нас получится. Напередодні відправлення 2-ї батальйону тактичної групи 93 ї окремої механізованої бригади у зону проведення антитерористичної операції ми мали можливість поспілкуватися з бійцями бригади, які готуються до ротації. Ці військовослужбовці виконували завдання на найскладніших ділянках фронту, проривали блокаду навколо Донецького аеропорту, утримували термінали, брали участь у звільненні пісків та первомайського від терористів. Невдовзі ці бійці знову рушать на Донбас. третья ну, рота, да, собрана из тех ребят, которые уже побывали в зоне АТО. Мы побывали там на протяжении полугода. Некоторые, да, поэтому как бы ребята уже знают, на что едут, на что согласны. По поводу отличившихся, ну, я вот на 36 человек. Забыв поданя на дождя нагороды, да, сейчас надеемся, что их очень быстро строевая часть отработает. Да, и передаст дальше уже в командование в Киев. И ребята получат заслуженные медали. На сегодняшний день из танкового батальона пять человек получили высшие государственные награды. Это ордена за мужество а и орлибодана Хмельницкого. За то, что эффективно и правильно действовали в районе Донецкого аэропорта. В моем месяце выехали на участок зоны АТО. Пробыли еще месяц там, после чего нас в 1.06 включили в состав АТО. Начинали с Водиного. Это Добропольский район. Угу. И закончили аэропортом. Угу. Два месяца аэропорта дали нам. В самом аэропорту? В самом аэропорту. Это ну, первые киборги, которые там были, которые получили прозвище киборги. Угу. Которые держали два месяца аэропорт. Каждый день все весело и все ярко. Когда по тебе стреляют минометы, гаубицы, танки, в тупую выезжают, стреляют, то сами понимаете, как это весело и хорошо. Танков? Да. Танков, машины, Лично наше нет. отделение подбило да. один. Угу. Другие, там подошло два танка вплотную и положили два. А Третий а. ушел. А какие? 64-ки, 72-ки? 72-ки, 72 да? да. Ну, то есть русские, да? Там все 72-ки, 64-ок нету, как такого. А аэропорт штурмовали только 72 ага. Ну и штурмовали это не пары, а 100% русские танкисты, да, наверное, что? по слаженности? Там, можно ну, сказать, что? По слаженности, ну, отличалось, когда идут на тебя в тупую и даже не пригинаются, накуренные обходят и там, наемники, как ДНРовцы или кто там. Вот. И когда приходят специалисты, которые подбираются... Ну, очень хорошо, тихо, все слаженно делается, то, конечно, отличается, когда, ну, где ДНРовцы, а где русские войска. Просто они смотрят, вычисляют, какие точки... Ну, сначала пускают ДНР-овцы, смотрят на точки, где позиции боевые, где что, а потом идут уже штурмовики. Да? Наша, наша задача была удержать аэропорт, мы его держали. Работал в роддоме, потом с медициной ушел, потому что не медицина у нас обнищала, а у меня как бы трое детей. Вот во втором браке, в первом браке еще ребенок остался. И надо было их чем-то кормить, поэтому как-то бы пришлось поменять квалификацию. И сейчас я компьютерщик. Когда началась мобилизация, я пришел в военкомат 18 марта. На меня посмотрели, сказали, куда тебя брать, тебя брать нереально. У меня была вторая стадия ожирения, я весил 148 килограмм. Я говорю, ну берите хоть военкомат, буду в военкомате помощь оказывать. Ну, был в военкомате сначала, а потом нас отправили в госпиталь разгружать двухсотых. Посмотрел на то ранение, с которым ребята погибали. Просто понял, что медиков тетю собрался, написал рапорт и поехал. Мы, получается, первыми прорвались в Донецкий аэропорт. Это было 19 или 18 июля. Вот. Ребята там больше двух месяцев в окружении сидели. Вот мы прорвались, как говорится, на мягких лапках. Двумя танками, одной бэхой. И через 21 числа мы ввязались в бой в песках. То есть мы первые, которые на него пошли. В том бою погиб капитан Лавренко. Александр, да. Вот я смогу с уверенностью стопроцентной сказать, что из нашего состава я видел его последним живым. Он уже подъехал к нам, он высунулся, я ранее его вытаскивал, он прокричал БК-0. И нас как раз начали минометами крыть. А минометы недалеко, может, метров 100-150 их слышно было. Он крутанул танк, уехал туда. Две минуты, минометы перестали работать. Задавил их. Он просто подавил их броней. То есть у него была стопроцентная возможность выйти из боя. БК реально не было. Просто не было. Он уже шел, он, у него работал только, по-моему, ПКТ и все. А пушка уже молчала. И он ушел туда и не вернулся. Вот если бы не он, меня бы здесь не было. Ни меня, ни большей части пацанов раненых. Вот если взять, нас когда отправляли э, на боевой, да, в Песке, три отделения, даже не три, четыре отделения пехоты на четырех бэхах, квалифицированных медработников был я. Один, да? Да. Ну, еще был Вадим, вот этот лейтенант, но он первую пулю сразу же поймал там в начале боя, и он просто уже его эвакуировали сразу же, он не мог оказывать помощь. Ага. А так я был один медик. Заменили, то есть хирурга сразу, вам не да, медика? Да. Фельдшер стал на должность хирурга. Ну и пришлось немножко повозиться с ребятами. Ну ничего, слава богу. Сейчас у меня общий счет 148 обработанных медработных, ну вот именно разной степени. От банальных там. И 1,200. Это то, что я не смог вытащить. Это в последнем бою, когда я третье ранение получил. Мы на засаду нарвались. Мы были в разведке. Погиб Бернадский Андрей старший лейтенант. Хороший парень. Вот они ничего сделать не смог просто. Там пуля в сердце вошла между пластинами сбоку. Единственный случай, когда около меня человек погибший. А так, те, кто были около меня, по крайней мере, слава богу, они все живы. Если бы эта война была где-то там, я не знаю, в Израиле, в Ираке, там, или бы еще где-то, можно было бы сидеть дома там, да, на печи и жевать. Но когда у меня друзья не могут выехать к своим родителям в Стаханов. Они последний раз, когда к ним ехали в Стаханов, везли продукты. их все выкинули с машины, забрали машину и сбили. И они кое-как оттуда вообще вырвались. То есть хотели их там в Луганской области это, в плен забрать. Ну, они, там женщина с ними была, девчонка, она вот плакала на в положении. И они их поджалились, отпустили. Машину, правда, не отдали. Ну, это неправильно. Mm -hmm. неправильно. Мы были в большой крынке. Вот. Сначала местные к нам так враждебно относились. Вот, там пришли бандеры, тра-та-та. Начали с ними там, разговаривать. Потом узнали, что есть медработник, там один человек. Кто там попросил помощи? Второй человек пришел, попросил помощи. Дошло до того, что уже делал патронаж беременных и проверку маленьких, малолетних детей. А потом, когда уже мы попали в окружение, и те же местные, которые к нам относились сначала враждебно, уже сами приходят, говорят, ребята, теперь говорят, в окружении, что вам надо картошку, там, буряк, там, может курицу зарезать, чтобы там питались нормально. Ну, отношение поменялось кардинально. Mm -hmm. Все зависит от того, Як ти к людям относишся, так і ані потім на чому відноситься. На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Передачу провів Лейтенант Романов.